Я напишу свои стихи на крышке гроба. Жаль, не оценят аккуратный почерк мой. Жаль, не поймут, но здесь лежит особа, что больше не придет к родным домой. На черном дереве мои инициалы, при жизни душу жрали каннибалы. Мне панихиду посвятят под звон цимбалы, а эти твари бросят вслед кинжалы. Они стоят и смотрят на мой камень. Враги при жизни и на смерть друзья. А так хотелось бы воскреснуть на день и уберечь себя от гнусного вранья. Я не дышу, не плачу, просто грустно. Смотрю на лица. Что столпились тут? Представьте только, это так прелестно, когда одну тебя живые стоя ждут. А ты лежишь такая королева и не торопишься куда-то там идти. Быть может, правда жизнь несправедлива. Мне все равно. Лежу, пишу стихи. Пишу свои стихи на крышке гроба, и не оценят аккуратный почерк мой. Но каждый знает, здесь лежит особа, что больше не придет к родным домой.